12 век. Император Священной Римской империи Конрад III осадил город Вайнсберг в Южной Германии. Разгневанный упорством осажденных, он попросил женщин покинуть город, разрешив взять с собой самое ценное, но только то, что они смогут унести на себе. И когда отворились ворота, Изумленный император увидел женщин, несущих на себе своих израненных мужей. Шествие возглавляла юная герцогиня Гвельская. И Конраду ничего не оставалось, как завершить дело миром. Конрад Третий. Всемирная история. Банк. Империал.